Итак, я Александр Гершаник, я пробую идею нашего камина, и у меня в гостях, у моего камина, Игорь Кондрашов. Come in, Игорь. Спасибо, с удовольствием к вам присоединюсь. Приму участие в этом интересном мероприятии. Ну вот, у нас есть возможность в этом режиме приглашать всех желающих, встречать, разговаривать с ними. И фрагменты этой встречи, а может быть и целиком такие встречи, выкладывать прямо в YouTube, в канале вещания или в отдельных роликах, распространять их, приглашать наших друзей и дальше думать, что мы собираемся делать. На этом я бы хотел поставить не точку, а многоточие и пригласить к нашей сегодняшней встрече всех желающих. Что скажете, Игорь? Приглашаем всех. Добро пожаловать к камину. Добро пожаловать к нашему камину. Или, говоря на языке супостатов, come in.